Всего в мире существует около 50 видов тушканчиков, и все они очень невелики. Самые мелкие их разновидности вырастают всего до 3-4 сантиметров. Отличительной чертой этих мелких грызунов является то, что у всех у них хвост по длине превосходит само тело. Внешность тушканчиков напрямую зависит от того, в каких условиях они обитают. К примеру, чем южнее они живут, тем крупнее у них уши, так как на юге жарче, а большие уши, пронизанные множеством кровеносных сосудов, помогают им отводить избыток тепла.